Здравствуйте, уважаемые друзья! С вами я, Юрий Тютченко, кандидат ветеринарных наук, и в этом видеоподкасте рассмотрим механизм возникновения родильного пореза у высокопродуктивных коров и подходы по его профилактике. Родильный порез вызывается острым нарушением минерального обмена веществ и характеризуется падением концентрации кальция в крови, мышечной слабостью и параличами. Как правило, болеют высокопродуктивные коровы на 6-10 году жизни, после 4-8 стельности. Болезнь проявляется через 24-72 часа после отела. При послеродовом порезе у коровы отсутствует аппетит, наблюдается общая дрожь или подергивание отдельных мышечных групп туловища и конечностей. Все тело, особенно рога и конечности, холодные. Корова лежит на груди с подогнутыми ногами, с расширенными зрачками и бессмысленным взглядом. А голова у коровы очень часто запрокинута на сторону. Рот приоткрыт, корова вываливает язык. Одним словом, картина ужасная. Симптомокомплекс родильного пореза настолько типичен, что его легко определить и исключить несколько сходные с ним болезни, такие как септический метрит, мастит, кетоз, разрыв матки со значительным кровотечением, травяную тетанию, послеродовые и дородовые залеживания. В принципе, у опытного ветврача диагностика послеродового пореза не вызывает особых затруднений. Больше вопросов к патогенезу заболевания. Существует более чем 30 теорий возникновения пореза, но главными считают две гипотезы. Это кальциевая и гормональная недостаточность. Сторонники первой гипотезы причиной болезни считают рационы, не сбалансированные по кальцию и фосфору. Специальными исследованиями у коров, ранее перенесших родильных порез, установлен отрицательный баланс кальция до отела. Рационы, в которых кальций значительно преобладает над фосфором, неблагоприятно отражаются на усвоении фосфора, протеина, углеводов, а также и на здоровье животного. Это подтвердилось и в опытах на коровах, у которых был родильный порез. При скармливании подопытным коровам в последний период лактации и во время запуска кормов с соотношением кальция к фосфору 0,33 к единице, заболеваемость родильным порезом значительно уменьшилась. Избыток кальция угнетает деятельность паращитовидной железы, а избыток фосфора активирует ее деятельность, предотвращая гипокальциемию во время отела и после него. Сторонники гормональной гипотезы причиной родильного пореза считают нарушение электролитного состава крови вследствие недостаточных функций паращитовидной железы и коры надпочечников из-за чрезмерного напряжения деятельности этих желез. Данная гипотеза основывается на том, что паращитовидная железа и кортикоиды надпочечников регулируют минеральный обмен у животных, и это подтверждается высоким лечебным эффектом от кортизона. Известно, что обмен кальция и фосфора в организме коровы находится под контролем парагормона, витамина D и тирокальциотонина. Сразу после отела, точнее в первые 5-6 часов после него, потребность коровы в кальции и фосфоре резко увеличивается. Причем увеличивается скачкообразно в 3-5 раз. Это связано с активной секрецией молозива. Такая ситуация потребует от коровы значительного поступления этих элементов к вымени. Поскольку в печени, в мягких тканях и крови имеются некоторые запасы фосфора, а вот в отношении кальция возникает острый дефицит. И гормональная система, которая отвечает за обмен кальция и фосфора, в этих условиях не может так быстро перестраиваться и обеспечивать все потребности организма в кальции. Перестройка этой системы занимает около 36-72 часов, а острый дефицит возникает, как я уже сказал, в течение первых 6 часов. За это время молочная железа израсходует все запасы кальция, и его содержание в крови снижается более чем в 2 раза. Постепенно за кальцием падает концентрация фосфора, а относительное содержание магния несколько возрастает. Такие глубокие ионные изменения вызывают возбуждение животных и мышечную дрожь. С возрастом вероятность возникновения данного заболевания у коровы увеличивается, так как кальций из тонкого кишечника всасывается хуже, и гормональная перестройка тоже проходит медленнее. Увеличивается эта опасность и с увеличением удоя, так как диспропорция между потребностью и наличием кальция в крови становится больше и наступает быстрее. Учитывая вышеописанный механизм регулирования минеральных веществ в организме коровы, следует принять профилактические меры по недопущению развития болезни. В основном это меры алиментарного характера.
Соотношение кальция к фосфору в рационе сухостойных коров следует довести до уровня 1,2-1,5 к единице. При этом за 10 дней до отела норму кальция еще снижают, а норму фосфора увеличивают, с тем, чтобы их соотношение еще сузилось и составляло 1,1 к единице. Предложенная мера коррекции кормления изменит гормональный статус в организме коровы заблаговременно. В течение сухостойного периода и особенно в его конце поступление кальция в кровь из просвета кишечника будет усиливаться. В таких условиях гормональная система, регулирующая обмен кальция и фосфора к моменту отела, сможет обеспечить всасывание кальция из тонкого кишечника. Также необходимо применить предупредительную шоковую кальций-терапию за 2 недели до отела. Для этого необходимо снизить уровень кальция в рационе до 15-20 грамм и повысить уровень фосфора до 40-45 грамм в сутки. За месяц до отела, особенно зимой, коровам скармливают 100-150 тысяч единиц витамина D2 раз в неделю. В иной схеме можно применить пероральную добавку витамина D2 за 4-5 дней перед отелом в дозе 20-30 миллионов единиц в сутки. Также хорошо себя зарекомендовала схема профилактики родильного пореза путем внутримышечного введения витамина D3 в дозе 5 миллионов единиц за сутки до отела и через сутки после него. Хорошие результаты дает применение хлорида аммония в дозе 100 грамм в сутки, скармливаемого в течение 3 недель перед отелом и 3 дней после него. Профилактическое действие при этом основано на ликвидации рубцового ацидоза и усилении потребляемого кальция. Если же послеродовый порез возник, то бороться с ним в большинстве случаев достаточно легко, но схему лечения мы рассмотрим в одном из наших последующих видео. А пока на этом все. Здоровья вам и вашим коровам, подписывайтесь на наш канал и до новых встреч!